прыгнула с этой ворона, говорю, грязно может быть. Вот засосала ее, сейчас туда ботинок оставим сейчас здесь. Хьюстон, у нас проблема. Давай руку. Да подожди, там ботинок-то снять. Да уже теперь все, я уже второй ногой сейчас пойду туда. Че же так прыгнула-то с налету-то? Глупышка. Там, может, почищу. Я видел. О, тут уже. Порвешь так, Таня, потихонечку откапывай.